Сегодняшняя программа «Наизусть» посвящена Иосифу Бродскому, и мы в компании филологов в день филологии, в день филологов, собственно, будем отмечать этот праздник чтением стихов Бродского. Я входил вместо дикого зверя в клетку, Иосиф Бродский. Я входил вместо дикого зверя в клетку, зажигал свой срок и кликуху гвоздем в бараке. Жил у моря, играл в рулетку, обедал черт знает с кем во фраке. С высоты ледника я озирал полмира, трижды тонул, дважды бывал распорот. Бросил страну, что меня вскормило. Из забывших меня можно составить город. Я слонялся в степях, помнящих вопли гунна, надевал на себя то, что сызнова ходит в моду. Сеял рожь, поливал черной толью гунна и не пил, только сухую воду. Я впустил свои сны, вороненый зрачок конвоя, жрал хлеб изгнания, не оставляя корок. Позволял своим связкам все звуки, помимо воя. Перешел на шепот, теперь мне 40. Что сказать мне о жизни? Что оказалось длинной? Только с горем я чувствую солидарность. Но пока мне рот не забили глиной, из него раздаваться будет лишь благодарность. Ну а теперь предоставим слово нашему главному гостю сегодняшнего дня, преподавателю Псковского государственного университета Егору Александру Александровичу. Дидона Иеней. Великий человек смотрел в окно, а для нее весь мир кончался краем его широкой греческой туники, обилием складок, погодившей на остановившееся море. Он же смотрел в окно, и взгляд его сейчас был так далек от этих мест, что губы застыли, точно раковина, где таится гул, и горизонт в бокале был неподвижен. А ее любовь была лишь рыбой, может и способной пуститься в море вслед за кораблем и, рассекая волны гибким телом, возможно, обогнать его, но он мысленно уже ступил на сушу, и море обернулось морем слез. Но, как известно, именно в минуту отчаяния и начинает дуть попутный ветер, и великий муж покинул Карфаген. Она стояла перед костром, который разожгли под городской стеной солдаты, и видела, как в мареве костра, дрожащий между пламенем и дымом, беззвучно рассыпался Карфаген задолго до пророчества Катона. Двадцать сонетов к Марии Стюарт. Мари, шотландцы все-таки скоты. В каком колене клетчатого клана предвиделось, что двинешься с экрана и оживишь, как статуи сады, и люксембургский в частности? Сюды забрел я как-то после ресторана взглянуть глазами старого барана на новые ворота и в пруды, где встретил вас. И в силу этой встречи, и так как все былое жило в отжившем сердце, в старое жерло вложив заряд классической картечи, я трачу, что осталось русской речи, на ваш анфас и матовые плечи. В конце вашей войны не на живот, когда что было, жарили без сала Мари, я видел мальчиком, как Сара Леандр шла топ-топ на эшафот. Меч плаща, как ты бы ни сказала, приравнивает к полу небосвод. Смотри, светило, вставший из вод. Мы вышли все на свет из кинозала, но нечто нас в час сумерек зовет назад в Спартак, чьи плюшевые утробы приятнее, чем вечером Кепроби. Там снимки звезд, там главный брюнет, там две картины, очередь на обе, и лишнего билета нет. Земной свой путь, пройдя до середины, я, заявившись в люксембургский сад, смотрю на затвердевшие седины мыслителей, письменников, и взад-вперед гуляют дамы, господины, жандарм синеет в зелени у сад, фонтан мурлычет, дети голосят, и обратиться некому с Эдина. И ты, Мари, не покладая рук, стоишь в гирлянде каменных подруг, французских королев во время она, безмолвно, с воробьем на голове, сад выглядит, как помесь пантеона со знаменитый завтрак на траве.
Красавица, которую я позже любил сильнее, чем Усуэла ты, с тобой имела общие черты, шепчу автоматически, о боже, и вспоминаю. Внешне. Мы тоже счастливы не составили черты. Она ушла куда-то в Макинтош, во избежание роковой черты. Я пересек другую горизонта, чье лезвие моря острее ножа, над этой вещью голову сложения кислорода ради, но азота, рулящего в растущемся забыл. Картань того, благодарит судьбу. Число твоих любовников, Мария, превысил собой цифру 3, 4, 10, 20, 25. Нет для короны большего урона, чем с кем-нибудь случайно переспать. Вот почему обречена корона. Республика же может устоять, как некая античная колонна, и с этой точки зрения не на 5 не изменится шотландского барона. Твоим шотландцам было не понять, чем койка отличается от трона. С вами в столетии белые вороны. Для современников ты просто блядь. Я вас любил, любовь еще, возможно, что просто боль сверлит мои мозги. Все разлетелось к черту на куски, я застрелиться пробовал, но сложно, с оружием. И далее виски, в которые вдали испортил не дрожь, но задумчивость. Черт, все не по-людски, я вас любил так сильно, безнадежно, когда его Бог другими, но не даст. Он, будучи намного гораст, не сотворит по парменниду дважды сей жар крови ширококосных рус, что пломбы в пасти плавились от жажды. Коснуться уст, зачеркиваю, уст. Париж не изменился. Плас де Вош по-прежнему скажу тебе квадратно. Река не потекла еще обратно. Бульвар Распай по-прежнему пригож. Из нового концерты за бесплатно и башня, чтоб почувствовать ты Вош. Есть ноги, с кем свиться приятно, но первым прокричавший, как живешь. В Париже, ночью, в ресторане, шик подобной фразы, праздник на соглотке. И входит айны-кляйны нахт мужик, нося мордоворот в косоворотке. Кафе, бульвар, подруга на плече, луна, что твой генсек в параличе. На склоне лет, в стране за океаном, открыто, как я думаю, при вас, деля помятый свой иконостас меж печкой и продавленным диваном, я думаю, среди удачи у нас понадобились вряд ли бы слова. Ты просто бы звала меня Иваном, я бы отвечал тебе Аляс. Шотландия нам стал бы матрас, я бы городом показал тебя славянам. В порт Глазго караван за караваном пошли бы лапти, пряники, атлас. Мы вместе встретили бы смертный час, топор бы оказался деревянным. Равнина, трубы, входят двое, ляск, сражение. Ты кто такой? А сам ты? Я кто такой? Да, ты! Мы протестанты, а мы католики. Ах, вот как! Хряск! Потом везде валяются останки, шум нескончаемых вороньих тряск. Потом зима, узорчатые санки, примерка шаль. Где это? Дамаск? Там, где самец павлин прекрасней самки. Но даже там он не выходит в дамки, за шашками, передохнув от ласк. Ночь в небольшом по-голливудской замке. Опять равнина, полночь, входит двое. И все сливается в их волчьем вое. Осенний вечер, якобы с камина, увы, не поднимающий чела. И в первый раз в такие вечера все в радость, даже хор краснознаменный. Сегодня, превращаясь во вчера, себя не утруждает переменой. Пера, бумаги, жижица пельменной, изделия кровавого почера из Гамбурга. К поддержанным вещам, имеющим царапины и пятна у времени, чуть больше, вероятно, доверия, чем к свежим овощам. Смерть, скрипнув дверью, станет на паркете в посадском мульфутураченном жакете. Ляск ножниц, ощущение озноба, рок жадный до каракуль совцы, что брачные, что царские венцы, снимает с нас, и головы особо. Прощай, юнцы, их гордые отцы, разводы, клятвы верности до гроба мозг чувствует, как башня небоскреба, в которой не общаются жильцы. Так пьянствуют все близнецы, где пьет один, заболевают оба. Никто не прокричал тебе от нас, и ты сама не знала. Я одна, а вас. Лыша латыни, потолок и Бога, увы, Мария, как выговорить много. Что делает историю? Тела. Искусство – обезглавленное тело. Взять Шиллера. История влетела от Шиллера. Мария, ты не ждала, что немец, закусившим дела, поднимет старое, по сути дела. Ему вообще какое дело, кому дала ты или не дала? Ну, может, как любая немчура, наш Фридрих сам страшился топора. А во-вторых, скажу тебе, на свете ничем вообразить обречь искусство твоей стати не постичь. История отдай Елизавете. Баран трясет кудряшками, а ниже — руно.
вдыхая запахи травы. Вокруг линкорна, дугласы и ижи. В тот день их речи были травы. Я ей трубили голову. Увы. Представьте, как рассердятся в Париже французы за чьей-то головы, вот если бы и тяпнули пониже. Так не мужик ведь, вышел в неглиже, но это как хотите не основа. Бесстыдство, как просвечивал лже. Быть может, платья не было иного. Да, русским лучше, взять хоть Иванова. Звучит, как у бабы в каждом падеже. Любовь сильнее разлуки, но разлука длиннее любви. Чем статнее гранит, тем явственнее отсутствие ланит и прочего, плюс запаха и звука. Пусть ток тебе не вскидывает зенит на той камень, это ли не мука? Но то, что страсть, как шива шестерука, бессильно, юбку не извинит. Не от того, что столько утекло воды и крови, если б голубая, но от тоски врастегиваться врозь. Воздвиг бы я не камень, но стекло, Мари, как воплощение гудбая и взгляда, проникающего сквозь. Не то тебя, скажу, тебе сгубило, Мари, что женихи твои в бою поднять не звали плотников, стропила не ты и вы, смешавшиеся вью, не чьи-то симпатичные чернила, не то, что за печатьями семью Елизавета Англию любила сильней, чем ты Шотландию свою. Замечу, в скобках так оно и было. Не песня та, что пела соловью испанскому, ты в камере уныла. Они тебе заделали свинью за то, чему не видали конца в те времена, за красоту лица. Нет. Я думаю, нет, можно или какую-то паузу сделать, то как-то много меня, наверное. Ну. Тогда. Мы уже вслушались. Я тогда в той же тональности продолжу. Письма римскому другу из Марциала. Нынче пасмурно, и ветер с перехлёстом. Скоро осень, все изменится в округе. Смена красок этих трогательней постум, чем наряда перемена у подруги. Дева тешит до известного предела, дальше локти не пойдешь или колено, сколь же радость непрекрасная, вне тела, ни объятий невозможно, ни измена. Посылаю тебе постум эти книги, что в столице мягко стелют, спать не жестко, как там Цезарь, чем он занят, все интриги, вероятно, до обжорства. Я сижу в своем саду, горит светильник, ни подруги, ни прислуги, ни знакомых. Вместо слабых мира этого и сильных, лишь согласное гуденье насекомых. Здесь лежит купец из Азии, толковым, был купцом он, деловит, но незаметен. Умер быстро, лихорадка, по торговым, он делам сюда приплыл, а не за этим. Рядом с ним легионер под грубым кварцем, он в сражениях империю прославил. Столько раз могли убить, а умер старцем, даже здесь не существует постум правил, пусть и вправду постум курица не птица, но с куриными мозгами хватишь горя, если выпало в империи родиться. Лучше жить в глухой провинции у моря, и от Цезаря далеко, и от вьюги. Лебезить не нужно, трусить, торопиться. Говори, что все наместники ворюги, но ворюга мне милей, чем кровопийца. Эту осень переждать с тобой, Гетера. Я согласен, но давай-ка без торговли брать сестерцы с покрывающего тела. Все равно, что дранку требовать у кровли. Протекаю, говоришь, но где же лужа? Чтобы лужу оставлял я, не бывало. Вот найдешь себе какому-нибудь мужа, он и будет протекать на покрывало. Вот и прожили мы больше половины. Как сказал мне старый раб перед таверной, мы, оглядываясь, видим лишь руины. Взгляд, конечно, очень варварский, но верный. Был в горах, сейчас вожусь с большим букетом. Разыщу большой кувшин, воды налью им. Как там в Ливии мой постум? Или где там? Неужели до сих пор еще воюем? Приезжай, попьем вина, закусим хлебом. Или сливами расскажешь мне известия. Постелю тебе в саду под чистым небом и скажу, как называются созвездия. Скоро постум, друг твой любящий, сложение, долг свой давний вычитанию заплатит. Забери из-под подушки сбережения, там немного, но на похороны хватит. Поезжай на вороной своей кобыле в дом Гетер под городскую нашу стену. Дай им цену, за которую любили, чтоб за ту же и оплакивали цену. Зелень лавра, доходящая до дрожи, дверь распахнутая,
пыльное оконце, стул покинутый, оставленное ложе, ткань впитавшая полуденное солнце. Пон шумит за черной изгородью пиней, чье-то судно с ветром борется у мыса. На рассохшейся скамейке старший Плиний дрожь щебечет в шевелюре кипариса. Продолжаем. Продолжай 20 метров. Тьма скрадывает сказанные углы. Квадрат, возможно, делается шаром. И на ночь глядя, залитым пожаром, погром лес незримому курлы, беззвучно в небле творами кажет. Лай сеттера, встревоженного шаром, сухим листом, возносится к стажарам, смотрящим на зимы бугры. Немного, чем влазила слеза, сумела уцелеть от перехода в синь перегноя. Вечно уберу, из всех вещей, бросавшихся в глаза, осталось следовать за временами года, ведь на глаз унылую пору. Так, сейчас, минутку. То, что исторгло изумленный крик из английского рта, что к мату склоняет падки на помаду мой собственный, что отвернуть на миг Филиппа от портрета лик заставило, и снарядить армаду то было, не могу тираду закончить. В общем, твой парик, упавший с головы, упавший дурная бесконечность, он твой единственный поклон, пускай не вызвал рукопашный меж зрителей, но был таков, что поднял на ноги врагов. Для рта, проговорившего «прощай», тебе, а никому не все ли одно, какой хлеб без соли разжевывать впоследствии. Ты чай привычный к недорами фасоли. А если что не так, не осерчай. Язык, что крыса, копошится в ссоре, отыскивай что-то незначай. Прости меня, прелестный стукан, да, у разлуки все-таки не дура губа. Хоть часто кажется дыра. Между нами вечность, также океан, причем буквально. Русская цензура. Могли бы обойтись без тупора. Мари, теперь в Шотландии есть шерсть. Все выглядит как новый из чистки. Жизнь бег свой останавливает в шесть, на солнечном не сказывая стиски. В озерах, и по-прежнему им несть числа, явились монстры Василиски. И скоро будет собственная нефть шотландская в бутылках из-под виски. Шотландия, как видишь, обошлась. И Англия, мне думается, тоже. И ты в саду французском не похожа на ту, самосводившую вчерась. И дамы есть, что предпочесть тебе их, но не похожие на вас обеих. Первым простым, не правда, что мятежным, я пел про встречу в некоем саду, с той, кто меня в 48-м году с экрана обучала чувствам нежным, предоставляя вашему суду. А. Был ли он учеником прилежным? Б. Новую для русского среду. С. Слабость к окончанию падежным. Не пали из столицы Катманду. Случайно, являясь неизбежным, приносит пользу всякому труду. Ведя ту жизнь, которую веду, я благодарен бывшим белоснежным листам бумаги, свернутым в туду. Осенний крик ястреба. Северо-западный ветер его поднимает над сизый, лиловый, пунцовый, алый долиной Коннектикута. Он уже не видит лакомый променад курицы по двору обветшалой фермы суслика на меже. На воздушном потоке, распластанный, одинок, все, что он видит, гряду покатых холмов и серебро реки, вьющийся точно живой клинок, сталь в зазубренных перекатов, схожие с бисером городки Новой Англии. Упавшие до нуля термометры, словно лары в нише, стынут, обуздывая пожар листьев в шпиле церквей, но для ястреба это не церкви, выше лучших помыслов прихожан. Он парит в голубом океане, сомкнувший клюв, с прижатую к животу блесною, когти в кулак, точно пальцы рук, чуя каждым пером подув снизу, сверкая в ответ глазною ягодою, держа на юг Криогранте, в дельту, в распаренную толпу буков, прячущих в мощной пене травы, чьи лезвия остры гнездо, разбитую скорлупу, валую крапинку, запах тени брата или сестры.
Сердце, обросшее плотью, пухом, пером, крылом, бьющееся с частотой дрожи, точно ножницами сечет, собственным движимое теплом осеннюю синеву, ее же, увеличивая за счет еле видного глазу коричневого пятна, точки, скользящие поверх вершины ели, за счет пустоты в лице ребенка, замершего у окна, пары, вышедшей из машины, женщины на крыльце. Но восходящий поток его поднимает вверх, выше и выше в подбрюшных перьях щиплет холодом. Глядя вниз, он видит, что горизонт померк. Он видит как бы 13 первых штатов. Он видит, из труб поднимается дым. Но как раз число труб подсказывает одинокой птице, как поднялась она, куда меня занесло. Он чувствует смешанную с тревогой гордость. Перевернувшись на крыло, он падает вниз. Но упругий слой воздуха его возвращает в небо, в бесцветную ледяную гладь. В желтом зрачке возникает злой блеск, то есть помесь гнева с ужасом. Он опять низвергается, но как стенка мяч, как падение грешника снова в веру. Его выталкивает назад, его, который еще горяч, черти что, все выше в ионосферу, в астрономический объективный ад птиц, где отсутствует кислород, где вместо проса крупа далеких звезд, что для двуногих высь, то для пернатых наоборот. Не мозжечком, но в мешочках легких он догадывается не спастись. И тогда он кричит, из согнутого как крюк клюва, похожий на виск эриний, вырывается и летит вовне механический, нестерпимый звук, звук стали, впившийся в алюминий, механический, ибо не предназначены ни для чьих ушей, людских, срывающихся из березы белки, тявкающие лисы, маленьких полевых мышей, так отливаться не могут слезы никому, только псы задирают морды. Пронзительный резкий крик страшней, кошмарнее редиеза, алмаза, режущего стекло, пересекает небо, и мир на миг как бы вздрагивает от пореза, ибо там наверху тепло обжигает пространство, как здесь внизу обжигает черной оградой руку без перчатки. Мы, восклицая, вон там, видим вверху слезу ястреба плюс паутину, звуку присущую мелких волн, разбегающихся по небосводу, где нет эха, где пахнет апофеозом звука, особенно в октябре, и в кружеве этом, сродни звезде, сверкая, скованная морозом, инеем в серебре, опушившем перья. Птица плывет в зенит, в ультрамарин. Мы видим в бинокль отсюда перл, сверкающую деталь. Мы слышим, что наверху звенит, как разбивающаяся посуда, как фамильный хрусталь, чьи осколки, однако, не ранят, но тают в ладони. И на мгновение вновь различаешь кружки, глазки, веер, радужное пятно, многоточие, скобки, звенья, колоски, волоски, бывший привольный узор пера, карту, ставшую горсти юрких хлопьев, летящих на склонах холма. И, ловя их пальцами детвора, выбегает на улицу в пестрых куртках и кричит по-английски: «Зима! Зима!» Я могу. Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером, подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в портере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад я питала пристрастие к люля и финикам, писала тушью в блокноте, немножко пела, развлекалась со мной. А потом сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях, в провинции, в метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущих теперь сплошную чередою. И я рад, что на свете есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мною. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, телом, именем ничего уже больше не связано. Никто их не уничтожил. Зовут человеку жизнь, нужна как минимум еще одна жизнь. Я эту долю прожил. Повезло тебе, где еще, кроме разве что фотографии, ты прибудешь всегда без морщин, молода, весела, глумлива, и во время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии.
Я курю в темноте и вдыхаю пыль от лип. В той же тональности. 6 лет спустя. Так долго вместе прожили, что вновь 2 января пришлось на вторник, что удивленно поднятая бровь, как со стекла автомобиля дворник, с лица сгоняла смутную печаль, незамутненная оставляя даль. Так долго вместе прожили, что снег, коль выпадет, то думалось навеки, что дабы не зажмуривать ей век, я прикрывал ладонью их и веки, не веря, что их пробуют спасти, метались там, как бабочки в горсти. Так чужды были всякой новизне, что тесное объятие во сне бесчестили любой психоанализ, и губы, припадавшие к плечу, с моими задувавшими свечу, не видя дел иных, соединялись. Так долго вместе прожили, что рос семейство на обшарпанных обоях, сменилось целой рощей берез, и деньги появились у обоих, и 30 дней над морем языкат грозил пожаром Турции закат. Так долго вместе прожили без книг, без мебели, без утвари, на старом диванчике, что прежде чем возник, был треугольник перпендикуляром, составленный знакомыми стаймя над слившимися точками двумя. Так долго вместе прожили мы с ней, что сделали из собственных теней. Мы дверь себе, работаешь ли, спишь ли, но створки не распахивались врозь, и мы прошли их, видимо, насквозь, и черным ходом в будущее вышли. Присоединяться к нам? Нет. Сдерживать порывы. Еще? Или заканчиваем? Да. Да? Не выходи из комнаты. Не выходи из комнаты, не совершай ошибку. Зачем тебе солнце, если ты куришь шибку? За дверью бессмысленно все, особенно возглас счастья. Только в уборную и сразу же возвращайся. О, не выходи из комнаты, не вызывай мотора, потому что пространство сделано из коридора и кончается счетчиком, а если войдет живая, Милка пасть разевая, выгони, не раздевая. Не выходи из комнаты, считай, что тебя продуло, что интереснее на свете, стены и стула, зачем выходить оттуда, куда вернешься вечером, таким же, каким ты был, тем более изувеченным. О, не выходи из комнаты, танцуй, поймав босанову, в пальто на голое тело, в туфлях на босу ногу, в прихожей пахнет капустой и мазью лыжной, ты написал много букв, еще одна будет лишней. Не выходи из комнаты, опускай, только комната догадывается, как ты выглядишь, и вообще инкогнито, эргосум, как заметила, в форме в сердцах субстанция. Не выходи из комнаты, на улице чай не Франция, не будь дураком, будь тем, чем другие не были. Не выходи из комнаты, то есть дай волю мебели, слезь лицом с обоями, запрись и забаррикадируйся шкафом от Хроноса, Космоса, Эроса, расы, вируса. Так можно бесконечно читать.